Всем привет! С вами Колян из Мазурова. Давно не выходили видео, потому что весь в работе, дома почти ничего не делается. Но мы решили вот эти вот доски, которые у нас от бани старой и от старой углярки, решили их, короче, растребушить. Толстые я оставляю, где поменьше гвоздей, а все доски я буду выдергивать и сжигать. Ну, такие вот здоровые срубы буду оставлять, и толстые доски. Дети рады. Вы рады, что костер у нас горит, а, Витя? Я рад. Ты рад? Молодец. Расчистил пятак небольшой. Все это вот так быстро прогорает. Вообще махом. Я думал, жечь буду очень-очень долго, но по факту здесь была огромная куча досок, и уже я второй раз подкинул свежак. И, наверное, еще раз подкину, пока мы гуляем. Сейчас пока буду управляться в стайке, чистить за бычком. Дым идет. Решили эти доски сжечь. Была еще идея эти доски распилить и в старом доме устроить. Идея такая, что все эти доски... Это я придумал. Ты придумал. Распилить доски и в старом доме устроить баню. Но эта идея нам не очень нравится, потому что у нас в старом доме пока еще стоит счетчик электроэнергии. И его либо закутывать, либо демонтировать и переносить сейчас не совсем хочется, да и времени особо нету. Поэтому решили сжечь это все дело. Там очень-очень много гвоздей. Очень-очень много гвоздей. И все эти гвозди доставать хотел еще сжечь в котле в доме, когда будет потеплее. Ну, вот такие вот гвозди вытаскивать. Но это еще ерунда. Тут есть не просто гвозди. Раньше, я так понимаю, с гвоздями даже был дефицит. Тут просто есть самодельные гвозди. Дом у меня 64-го или 67-го года постройки. Вот самодельный гвоздь, штырь такой. И он скрепляет сразу, это арматура. И он скрепляет сразу 3, получается, венца. А где-то и даже и больше. У меня было такое подобное строение типа летней кухни. Мы его с парнем разбирали 2 дня. Потому что нереально это все рассоединить. Ну, на этом, наверное, все. Не теряйте меня. Скоро будут выходить видео. Времени будет побольше маленько. А сейчас мы жгем костер. Да? Большой костер. И греемся возле него.